и успеваю по итогу. В купе уже сидит сосед, говорю ему привет. Разболтались с ним так, между прочим, сутки ехать напролет. Поезд тронулся вперед, а значит, время замутить перекусончик. У меня тут в нычке вареные яички, хлебушек, консервы, конечно, кура-гриль, маслята и лисички, килограмм клубнички, сосиски, колбаса и минералочки, бутыль. Еще к чаю есть ватрушки, тортик, вафли, сушки, чипсы взял похрустеть и попкорн, мармеладки, залипушки. Подъезжаем к Владивостоку. Уже?